Всем привет! Вы на канале Диана Стар. Сегодня я вам покажу, как сделать электрический камин в Майнкрафте. Но перед началом этого ролика обязательно подпишись на мой канал, поставь лайк этому видео и нажми на колокольчик, чтобы не упустить моих новых видео. И кстати, давайте наберем 5 лайков, и я сниму еще много частей, как там что-нибудь делать в Майнкрафте. И кстати, напишите в комментариях, что вы бы хотели видеть на моем канале. Челлендж с братом, подругой или с кем-нибудь еще, или же что-нибудь другое, или там Майнкрафт, или вообще что-нибудь другое. Ну давайте уже начнем. Нам понадобится все, что есть у меня в инвентаре, а также комнатка. То есть нам нужен рычаг, поршень, красный камень, выбрасыватель или раздатчик. Камень, рычаг, вот еще такой, короче, красный камень. Для декорации я беру кирпич. Вырываем такую яму и еще и ставим туда липкий поршень. На поршень ставим камень нижнего мира и ставим так вот раздатчики. В раздатчики мы ложим наше огниво и во второй также. А теперь надо самое тяжелое провести редстоун. Заводим редстоун для начала, наверное... ставим сначала рычаг. Теперь заводим уже редстоун в поршень, то есть, который будет вслед за поршнем. Делаем такие вот раскопки здесь. И ставим... как же его так вывести? Вот ставим как блок землю. Ломаем этот блок, ставим сюда. Еще один точнее ломаем. И здесь тоже ломаем. Нет, надо присесть и поставить так. Вот так вот пойдет. И теперь надо проверить. Точнее, сначала надо провести к нашему рычагу редстоун. Ну вот, мы это сделали, теперь надо проверять. Вот, у нас все хорошо работает. А теперь надо уже как-то это задекорировать, чтобы было все красивенько. И мне так не нравится, потому что мы не сможем сделать нормальный пол. Поэтому давайте сломаем вот так вот. Да, вместо таких можно красивенько все сделать. Ломаем просто так вот блоки. И здесь соединяем. Здесь один блок тоже надо сломать, наверное. И здесь, и так, и вот так. Соединяю. Стоп, у нас опять не получится, наверное. Да, ломаем вот так вот еще там и здесь. Да, вот ставим вот так вот идеально. Ой, случайно. И ставим уже здесь стены, то есть сначала землю. Берем, как она там, вот кварцевую колонну, ставим, ломаем землю, потому что там не получится. И закрываем таким вот блоком. Теперь берем, заделаем для начала здесь дыру. Это будет делать труднее, чем я думала. И вот так вот ставим. Придется ставить так. Ну, сделаем все уже кирпичами внизу и делаем такие вот как стены, что ли. Здесь надо все красивенько соединить, потому что чтобы никто не увидел редстоун, чтобы было все красивенько. Берем ограды такие, железные решеточки точнее, и ставим их вот так вот. Смотрите, какая классная постройка у нас получилась. Очень красиво и можно пользоваться очень долго, пока не закончится огниво или что-то не сломается. Обязательно. Вот наше видео подходит к концу. Обязательно подпишись на мой канал и поставь этому видео лайк. А теперь пока!